Взять ноутбук. Обязательно. А, нет, я его сюда положу. Ланчбокс, паспорт и телефон. И, конечно же, коней. Так, расческу берем, тебя сюда закину. Берем подушку, берем одеяло, засовывайся. Боже. Так, сейчас. Ты за старшую. Ага, я пошла. Телефон. Так, вроде бы все. Задачка, чтобы что-нибудь купить. Это я, цветочек, ждали? Да, подожди, сейчас я позову Вику. О, Привет! Давай помогу с чемоданами. Он один, слава богу. Но там заначек. Здорово. Да, давай помогу. Так, давай пойдем. Ну так, проходи. Будешь спать тут или в моей комнате? Ну, не знаю, где скажешь, там спать, и там и буду. Хорошо, давай пока тут оставим чемоданы, я тебе покажу весь дом. Хорошо. Пошли. Так, проходи. Можно я тебе шарф оставлю? Да, положи, конечно. В общем, здесь моя часть. Там Викина, так понимаю. О, и да. Хочешь, зайди, посмотри. Понятно. Да, она спит иногда до 2 часов, представляешь? Ладно, пошли дальше. Да, пойдем дальше. Наша кухня. Красиво. Самое заветно. Ладно, пойдем дальше. Следующая комната — это ванная. Прямо по коридору, там. Ага. 3-я комната. Хорошо. Что ж, проходи, вот наша ванна. Здесь можешь принимать душ и все такое. Хорошо. Следующая комната — это родительская, потому что... Знаешь, какая я счастливая? Что? Ох, я стала самой старшей сестрой. В смысле? У нас маленькая. Серьезно? А что сразу ты не сказала? Я не хотела портить тебе сюрприз. Ладно, пошли быстрее. Пойдем, покажу. 3-я дверь справа. Ага. Мам, привет. О, доченька, привет. Цветик, моя дорогая, как я тебя давно не видела. Выросла как? Хочешь на сестренку младшую посмотреть? Проходи, смотри. Какая миленькая. Ага, я тебе... Да, я тебе говорила, она просто чудо. Мама, можно мы с ней погуляем? Ну, конечно, только сейчас я ее усыплю и пойдете сразу гулять. Ура! Наша мелкая не такая. Наша мелкая не такая, носится все время. Потом сейчас я уложу ее и все. Хорошо, мам, мы тогда возле вашей двери подождем. Так, давай. Пойдем. Все, здесь можно поставить ее. Пускай дышит свежим воздухом. А на улице там красота. Какая? Да, только очень холодно, правда, ну да ладно. Ей главное тепло. Главное, чтобы она не замерзла. Да, ну это простынно, ладно. Че она там спит? Посмотри. Да, спит. Хорошо, что ее Уля рядом. Без Ули ее просто не успокоишь. Это ее игрушка. Да, она ее сама так назвала. Уля. Уля
Уля, да, прям такая. Да. Она тогда такая, Уля. Ну, я подумала, что Уля, и все. Ну, и чё? Ну, забавно. Что там? Может, пусть хочет или еще что-нибудь? Нет, сон, наверное, плохо приснился. Все, успокоилась. Стой. Так, стой. Походу, пора домой. Сейчас ложи. Что ж, ребята, я уверена, вы очень долго ждали эту серию, 5-ю серию. Надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайки, а также ждите продолжения. И всем пока!